Ребята, приветствую! Что же, выбрались мы на рыбалку. Я выбрался сегодня с Артемом. Озеро разное, ветер дует, солнце светит. В общем, сегодня хотим половить, попробовать окуня, щуку на жерлице. Сейчас дойдем до определенного места, куда нам надо. Еще пройти кусочек надо. Поставим жерлички, ну и будем приступать к рыбалочке. Правда, что вот это вот маятничек, вот этот. Артем, да, плохо, что светит. Вот. Ну, как есть, так есть. Ветер, конечно, такой не слабый, но будем смотреть. Будем ловить на балансир и на жерлички. Может, на мормышечку где-нибудь побегаем, посмотрим. Дойдем до точки, будем приступать. Все, ребят. Дошел, ребят, до точки. Собрался жерлички, поставлю жерлички. Тут 8 метров где-то есть. Где-то есть такой, как типа подъем. 3-4 метра, ну посмотрим. Буду искать. Сейчас поставлю жерлички. Есть 2 живца, окунька. И буду пробовать ходить, крутиться здесь. И ветер здоровющий. Посмотрим. В этом году я на разне, конечно, первый раз. Надо что-то менять, какую-то обстановку. Правильно? Не без этого. Артем опустил камеру, говорит, такие кони, говорит, там, о, блин, лески, конечно, здесь у меня, такие, говорит, кони плавают, говорит, а брать не берут. Раз, два, три, 4, 5. Блин, это, конечно, для такой глубины лески маловато. Я думал, пятнашка где-то есть, а нет. Лески тут столько нету на этом флешке. Ну ладно. Хорошего зажрет, так зажрет сразу. Иди сюда. Давай. Развернули. Если найду, где вот этот горка, поставлю на горке. Давай, давай. О, шагай. Идти не хочет. Детишки. Вот так. И хвоста нам.
6 оборотов делал. Подъем. Дай, бери себя, как поставишь. Мало ли, сейчас поймаю. Что-то побольше, а пулька какого попробую поставить. Просто захотелось разнообразия, поэтому сюда и поехали. Ребята, поклевка на глазах. Офигеть. Только подхожу, думаю, ну надо тряхануть жерличку. Бах, блин, на глазах просто щелкнул. Блин, не мотает. Тут окунь живец. Смотрите, как загибает, какое ветрище. Ну и что ты не мотаешь? Жрешь, что ли, так долго? О, пошла. Мотнула. Видимо, окунь сильный не по душе. Ну чуть-чуть еще подождем. Немножко подождем. Видимо, не по душе и окунь сильно. Давай, родная, давай. Интересно, на такой глубине 8 метров. Блин, не стоит. Выплюнула окунь. Скорее всего, нет никого. Чтобы покуса не вижу никакого. Интересно, конечно, будет. Давай, Игорек. Живой ты там, не? Живой. Да, ветрище, конечно. Мама, не горюй. Просто обалдеть. Далеко от берега, блин, и как раз с того места дует, блин, откуда ушел.
толкнула чуть и бросила. Может повторит. Может и повторить. Может и повторить, ребят. Я это делал. И вот такой вот балансир, да, флюрокарбон тоненький. Окунь есть, блин, гад, есть. Артем говорит, в камере очень крупный окунь ходит, блин. Я вот 3 поймал за кадром, но мелкие. А нижний крючок за глотус прям берет. Ну, который 3 поймал. Ветер сумасшедший. Он поднимается в эхолоте, даже вижу, блин, гад. О, блин, поднимается. Вот сколько его тут, блин, а? Полосами такими. Артем, да, говорит, в камере вообще такие, говорит, ходят, говорит, кони. Не берет ни мормышку, ни балансир не берет пока. Бегает тоже, ищет, предлагает активному, как говорится. Ладно, сейчас перейдем, это мулку сделал. Он хотя бы шуриком ищет, но ничего. Вот он, я даже поднимаю сейчас вот мормышку. Поднимаю балансир, и вот он начал полоса подниматься, блин, пошел кверху, зараза. Какой, а? Что у нас здесь? Так, там 9 было, тут тоже 9 с копейками. Блин, где-то здесь есть подъем, блин, не могу найти подъем пока. О, смотрите, вот полосы какие. О, он есть. Зверюга этот. Аккуратно на дно надо опускать, чтобы не шугануть его сильно. Очень аккуратненько надо опускать, чтобы не шлепнуть лишний раз по дну. Вот он полосами какими пошел. Есть, неактивный. Хотя вот этих, которых 3 поймал, нижний крючок в заглот. Странно. Щука на балансир был, долбанула какая. Да это погода не разнинская. Солнце тут разно не любит.
Вот перебуримся. Закусила. Да, погода жестока. А что, с одной стороны, жаловаться? Прогноз-то видел. Думаю, поехать сегодня на другое озеро, но Артем говорит, поехали на разную. Но тут тоже бывает такое, что можешь целый день отбегать, потом раз, один прекрасный момент нашел и напорол. Активно. Так, что у нас тут? Десятка, но меньше не становится. Там вот как-то дальше, там 7-8, тут десятка только. На десятке я там смотрел, там особо рыбы не было. Где-то 7-8 метров, 9 стоит рыба. Пурга такая. Вот это я называю пурга. Но здесь озеро большое, есть где разогнаться ветру. Жерлица встала. Мотай. Давай. Лески мало, блин. Есть. Опа. Хорошая. А бы не сошла бы, а. Ух ты, ребят. Здесь очень мало лески было. Блин, я в перчатках. Блин, а? Ого. Тихо. Не вижу я. Хорошая щука. О, ребята. Как вам? Вот какая. Вот так вот, блин. Уговорил я ее. Ну, хорошая. Такая, может, 3, может, поболее. Хорошая мамка. О, ребятки, как я ее уговорил. Вот так вот. А, блин. А живца нету у нас. Пиявка, кстати, вся. А живца нету. Пока что больше. Я, блин, зря отпустил тех окуньков, которых поймал на балансир, блин, а? Ладно, может, еще поймаю кого. Так вот. Хорошая мамуля. Хорошая. Такая, блин.
Яснинская щука. Стояла все в пиявке, блин. Стоит рыба. На окуня хапнула. Она все и вымотала, блин. У меня тут мало лески было. Она все так. Она все и вымотала. Так. Как тут? Наоборот. Ё-моё. О, щука уже давно. Уже все. А, не, живая. Разно меня благодарила. Ну, погода просто, ребята, просто жесть. Экстремальная рыбалка. Давно я в такую погоду не ловил. Ближе по проводу можем переставить ее, как думаете? Давайте попробуем, наверное. Хотя это тоже долго стояло на месте, я не переставлял. Ну пускай чуть постоит. Пойдем жуца попробуем поймать. Щука вся в пиявках, вся стоит на месте. Я вытянул, блин, ебать. Там столько пиявок было, блин, пипец. Неактивно. А, блин, смотри, сколько там. Так что ловим дальше. Такой погодой даже телефон противно доставать. 12:28. Вот так вот. Полная холод рыбы, а? Сейчас тычок, тыр-тыр-тыр такой тычок был, блин, не подсек. Полная холод рыбы. Хочет, блин, а? На 9 метрах, блин, и все, и двигается, и поднимается, блин. Не хочет.
маленького какого поймать бы, блин. На жерлицу поставить. Задолбался уже сегодня лунки бурить. Очень много уже просверлил. Очень много прошел. До берега, блин, километра 3, наверное, как минимум, может 2. Все, даже мелкий окунек перестал долбить. Как-то вот смотрю, здесь сначала было, вот стайка ушла. В каком-то вот определенном квадрате крутится он, блин. Сам-то вообще, блин, знает где ушел. О, подъем. Поднялся, опустился.
балансир бы такую поймать. Но, блин, что был подошедший и не взял. В любом случае, ребят, рыбалка удалась. Щука есть. О, поднимается. Ну давай, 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 давай. Это поднимается. Давай, ну. А, опустился. Ну-ка, резче. Поднялся, посмотрел, но балансир опустился. Оп, опять поднимается. Опять опустился, вот зараза капризная. Ребят, перестать же. Я, кстати, поймал такую маленькую. Ну, за кадр, блин, клюет на балансир, это мелочь. Это самое поставил тот, на которого, ну, клюнула щука. Сейчас его, ну, тут очень много, вот тут очень много мелкого окуня. Он, блин, аж даже крючок этот, блин, за глот мелкий. Вот такой его окунек. И сейчас попробую сюда жерлицу поставить. Все же, где есть скопление от этого окуня мелкого, может и щука есть. Потому что все же щука стоит на месте. Попробую переставить. Времени, конечно, не так много осталось, но, как говорится, пал или пропал. Раз, два, три, четыре, пять. Пал или пропал. Будет, нет. Одна так уже есть. В принципе, хватает. Одна есть, и слава богу. Тем более хорошая, не криминалка. В общем, ребят, повалил снег. Пипец, я даже, блин, берега не вижу, куда мне идти. Просто бело. Примерно, блин, помню ориентир. Пипец просто. В общем, жерлики переставляю с места на место. Тут одна, там вторая. Переставляю с места на место. Но пока тихо. Вот. Погода меняется, не нравится. Я посмотрел, давление не нравится. Это, ну, конечно, тоже может быть такое, что раз, один прекрасный момент и начала хапать. Но рыба есть. Даже вот у холодец. Вижу, что это самое. Так, похожу, переставлю жерлички. Ну, такой его матросик. Такой его берет. Вообще ничего крупного. Я в шоке. Никаких таких сильных ударов не. Так что как-то так. Хорошо, хоть щучина хорошая есть. Ну и считай, щучина, ну и поклевка плюс. По утру сразу была одна. Вот, ну как-то так вот. Обязательно, ребят, кому понравилась какая-никакая рыбалка, пальчик вверх. Потому что стараемся для вас в такую погоду. Это просто жесть. Просто, посмотрите, белый кругом. Просто, блин. Давно, кстати, я в такую погоду рыбу не ловил. Вот. Еще часик какой посидим, может полтора. И будем собираться. Мне еще, блин, идти. Это пипец. Просто. Не заблудиться бы, блин. Вернее, не заблужусь, но лишние километры можно намотать. В общем, ребят, походил я еще. Пока расцвело. О, туда, блин, чесать надо. Так что буду я пока собираться. Пока сейчас кулек не взял, щучину сгружу. О, видите, какая щучина. Вот.
сторону машины. Сейчас посмотрю, сколько время. 3 часа, да, пока дойду, блин. Да, надо двигать. Мне очень далеко идти. Я думал, километра 2,5 точно. Все, ребята, кому понравилась рыбалка, какая-никакая, палец вверх и подписочка. Кому не сложно. Увидимся.